Максим пусту звоном БК Донецьк. Ну, здесь всегда было тяжело играть. То есть, с точки зрения турнира таблицы это была важная игра для нас. Мы проиграли. В первую очередь мы проиграли из-за того, что дали в первой же четверти, в первые же минуты матча разыграться команде, пропустили рывок 11-3. Они почувствовали уверенность, начали бежать, забивать. Я думаю, это самая большая причина. Плохо сыграли в защите дали подобрать много на своем счете. Если есть вопросы? Можно сказать, что сегодня не день вашей команды, но все почти ничего не получалось? Я не знаю, это не знаю. Я никак так не рассуждаю. И день, не день. Плохо играют в защите, не забили своих в первой половине. Поэтому результат такой. Почему так и игра не получалась? Хорошо, соперника в защите или других причинам? Не знаю, может они настроились, может где-то думали, будет легко они вышли, играли жестко в защите, грязно, с полами. И... Не могу сказать. Сами виноваты в любом случае.